пальчик. Здравствуйте, дорогие люди. Вы видите последствия костра, значит, да, вот одна печенька не сгорела, зато все там, что было мокренькое, сгорело. Но мы же вам не это хотим показать, мы же вам хотим показать процесс установки атлантов, и уже у нас тут плиты лежат таким интересным образом. Одним словом, процесс идет. Мои гости принудительно решили мне помочь. Вот, и поэтому мы всей артелью работаем над тем, чтобы атланты у нас, значит, установились. Я не буду вам показывать вторую сторону, потому что там у меня кое-что нарисовано, не будем показывать. Вот. Ну, да, вот мы одного атланта установили, и плиты уже вот тут лежат уже плиты. Видите, как оно все с уровнем, с тазиками. И сейчас будем ставить еще ноги следующие, вот тут намазываются они. Одним словом, завтра уже, если мы решим проводить на улице, то вы, конечно, завтра не увидите. А если решим проводить тут, то увидите. Костер в камине с атлантами. Это у нас Ирина решила поддержать атланта, чтобы не отвалился. Но вроде бы он не отваливается. Вот такой у нас красавчик, видите? Да, все хорошо. Я вчера тут героически красила. Вот. Но все удалось. А тут у нас все коты, все собаки, все с нами. Вон еще лежит товарищ, видите, там плиты лежат. Одним словом, процесс творческий. Вот. На этом с вами прощаемся. Будем дальше ваять. До свидания вам.